Привет! Вы на канале Няшка Поняшка. Сегодня я, я покажу вам не как сделать, а как использовать гадалку. Да, так что сейчас я уберу. Извините. Так что начнем. Гадалка это такая очень классная штуковинка. она, она делает, она делает так. Да, и этой гадалкой можно воспользоваться везде, как захочешь. Упс, я не так снимаю. Отлично. Вот, давайте теперь посмотрим, как же она работает. Давайте зададим ей вопрос. Сейчас беру. Давайте зададим ей вопрос. М -м -м. Я буду популярной по гимнастике в будущем. А, ну да, я хожу на художественную гимнастку. А, цвет зеленый, цифра три. Раз, два, три. Так, давайте посмотрим, посмотрим, посмотрим. Сейчас секунду. И у меня написано не скоро. Ладно. Короче, если вы хотите воспользоваться этой классной штукой, то сделайте, как я. Зададите любой вопрос, например, какая будет завтра погода? То есть, будет ли завтра хорошая погода? Сделайте, выберите цвет, ну, синий, вот этот, синий квадрат. Выберите цифру, ой, выберите цифру, например, 2. И покрутите вот так, так вот, такими движениями, раз два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. И вот так будет у вас крутиться она. Пока не выберет ваш цвет. Раз, это гадаль два. Раз, два. Значит, вот он. Цифра два. Как вам повезло-то. Заглядывайте вот туда вот, например, вот просто тут есть кармашки такие, видите, вот эти вот кармашки. Здесь вот кармашки есть. И также есть ущелье. И так там написано. Да, завтра будет хорошая погода. Отлично. Надеюсь, вы увидели. И надеюсь, это было вам полезно. Если это видео наберет ну, минимум 10 лайков, то, пожалуйста, не пожалейте меня и поставьте мне, пожалуйста, палец вверх. Палец вверх и подпишись на мой канал. Всем пока-пока.